У нас пропадают из вазы конфеты. Их папа не любит. У мамы диета. К нам ночью приходит конфетная жрушка. А все говорят, я обжора и врушка. Никто мне не верит хотят наказать, а я им никак не могу доказать, что жрушка приходит, приход, крадется к буфету, находит там вазу, а в вазе конфеты. Съедает сама их конфетная жрушка, а фантики прячет ко мне под подушку.